Почему это самая высокооплачиваемая работа? К нам пришла девушка, которая была выпившая. Я просто счастливый человек. Вы смотрите специальный проект от Споко. 10 вопросов мигранту, где люди из разных профессий отвечают на вопросы про особистое и профессиональное жизнь за кордоном. Приятного перегляда! Меня зовут Марго, мне 26 лет, я работаю сейчас в IT, IT-рекрутером. А в Польше я уже 8 лет, и я просто счастливый человек. С чего ты почала свою жизнь в Новой стране? Все начиналось у меня очень стандартно, приехала учиться в университет. Сначала я училась только на английском, так как польского не знала. Потом начала искать работу тоже только на английском. Ну а как я попала уже в IT рекрутмент, я сейчас дальше вам тоже расскажу. Что было наискладнейшим первый час? Самым сложным был, наверное, язык, потому что в чужой стране без языка было очень сложно. Если я справлялась с какой-то доставкой Макдональдса, то все равно отвечать на рабочие имейлы было очень сложно. И, естественно, и найти первую работу без знания польского было очень сложно. Тем не менее, я нашла работу на английском, я работала в каком-то sales-саппорте, где тоже был и английский, и польский, но все равно с коллегами приходилось общаться на польском. И как-то так... Более или менее я стала, стала понимать польский, стала чуть-чуть говорить на нем, и после этого большинство моих трудностей закончились, так как, как бы в Польше, в, в стране, где я живу, нужно знать польский, и как только я выучила его до какого-то достаточного уровня, передо мной открылось очень много разных путей развития, и я дальше начала развиваться в этой сфере. Тем не менее, польский мне дальше не пригодился, потому что я ушла работать в корпорации, как и все студенты, я училась в бизнес-школе, и нам был написан путь работы в корпорации, и в корпорациях первым языком всех фирм был английский, поэтому работала я дальше на английском, но уже больше, чем до чем заказать Макдональдс я смогла. Расскажи про свой карьерный шлях. Я училась на менеджменте и маркетинге и всегда думала, что я буду работать в этой сфере, но так вышло, что меня затянуло в IT-рекрутмент, меня просто попросту зареференсил туда мой знакомый. Я пошла, там нужно было только знание английского, желание работать, мотивация, улыбаться. Это была британская компания, поэтому это все, что я знала о IT. Я пошла туда и в процессе, естественно, научилась, научилась, как в этом разбираться, работать с айтишниками, работать на английском, на британский рынок, постоянно слушать их дурацкий акцент. Но со временем я начала разбираться в этом, понимать, что такое IT, кто что, сколько зарабатывает, какие существуют профессии, сферы и так далее. И сейчас у меня уже 4 года опыта в IT. Які кадры в IT набили за требований и высокооплачиваний? О, это мой вообще любимый вопрос, потому что в IT такого вообще нету. IT это как огромная-огромная система. Это как вы придете, приходите в магазин и тоже нельзя ответить, кто самый важный. Кто распаковывает продукты, кассирша на кассе, кто занимается упаковкой, поставщики и так далее. То есть IT это тоже огромная система. Нету такого, что кто-то, конечно, те, кто занимаются более важным, то есть разработчики, тестировщики, какие-то тоже те, кто стоят у истока общения с разными корпорациями, стейкхолдерами и так далее, это все, конечно, важнее, чем непосредственно какой-нибудь project менеджер который чисто только менеджит сам проект. Поэтому, конечно, в IT такое есть, но это все огромная-огромная система, где каждая, каждая вакансия очень важна, тестировщик тестирует, разработчик разрабатывает, но без как бы, связи друг с другом эта система не будет работать чтобы ты ти порадила тем, кто хочет попасть в IT-сферу? Самое первое — это язык, потому что в IT без английского вообще невозможно. В любой стране, неважно, в Польше, в Америке язык IT — это английский. Во-вторых, чтобы вам было это интересно, если вы вообще не знаете, как включать компьютер, как пользоваться Word, никогда не играли в какие-то компьютерные игры, вам то вообще не интересно и далеко, то зачем туда идти? Многие идут с порывом войти, потому что вот войти очень много платят, это высокооплачиваемые должности, но это не так, вам должно быть в первую очередь это интересно, вы должны хоть как-то быть, ну не знаю, в этой сфере, хотя бы узнать английский, хорошо им владеть, знать вообще как устроен, почему это самая высокооплачиваемая работа, почему сейчас мы все переходим в диджитал, почему это все важно, поэтому просто так, если вы мечтаете быть в маркетинге, решать, какого цвета должна быть обложка журнала или фотография на сайте, то вам IT не нужно зарабляютсясреднниму программист Ой очень много кайф главное в том что все зарплаты растут в геометрической прогрессии то есть конечно изначально вас никто не возьмет даже на тысячу долларов хотя всем кажется что войти минимальная ставка это 1000 но нет но дальше это все будет расти потому что там очень много уровней очень, очень можно много развиваться учиться всему и зарплаты конечно одни из самых высокооплачиваемых вообще в мире не только в польше. Чи можна перебуваючи в Украине, працювати на іноземну компанію? Да, конечно в вы... Эпоху пандемии, ковида это вообще стало нашей новой реальностью. Очень многие компании стали вкладывать в аутсорс, то есть они очень многие айтишники работают в Украине на иностранные компании. Некоторые компании даже открывают свои некоторые филиалы в Украине, потому что, естественно, там дешевле, дешевле зарплаты, дешевле аренды, дешевле ну, не хочется говорить, что рабочая сила, но тем не менее, конечно же, там дешевле. Поэтому, если вы украинец, вы украинка, и вы увлекаетесь IT, Конечно, вы можете спокойно развиваться в этом направлении, подаваться в иностранные компании. Главное, чтобы у вас были знания, желания, опыт какой-то, и дальше вы можете начинать в Украине, потом релокейтнуться в другую страну. То есть это абсолютно не проблема. Какие наисмешнейшие выпадки были на спивбеседе? Ой, работа рекрутера, это вообще очень смешно. Было миллион всяких ситуаций, когда еще это было все не онлайн, а офлайн. То есть к нам приходили реальные люди на собеседование в офис. Как-то раз к нам пришла девушка, которая была выпившая, и это не шутка, это действительно правда. Мы не знали, как как поступать, потому что ты не можешь ее выгнать, ты не можешь вежливо ей сказать, что мы не можем в таком состоянии взять у нее интервью. Поэтому нам пришлось просто выкручиваться, выслушивать. Она еще как на зло, ну как бы очень много говорила, очень много жестикулировала, пыталась доказать свою свою позицию. Почему она хочет у нас работать? И да, возможно, у нее очень много опыта, навыков и так далее, но камон, куда идти выпившие на интервью. Поэтому случаев очень много смешных. Я же еще работала на британскую компанию. Мы очень часто делали для наших кандидатов всякие criminal checks и credit checks. То есть, когда вы проверяете кандидата на его кредитоспособность, на его какие-то... совершал ли он какие-нибудь уголовные, неуголовные преступления. И, конечно, это все всегда вылазит какие-то очень опасные, но в то, в то же время смешные. Озираючись назад, что тебе найбільше помогло интегрироваться в іноземне сообщество? Такого одного фактора нет. Ты либо ассимилируешься в Европе, либо нет. Просто со временем эти все шутки про европейцев и Европу перестают быть шутками. Ты действительно как-то аевропеиваешься. И это происходит как-то очень машинально, ты просто перестаешь, например, одеваться так, как ты одевался в Украине, перестаешь обращать внимание на какие-то вещи, которые тебе были важны в том городе или в той стране, откуда ты, и ты просто становишься реальным европейцем, начинаешь ездить на общественном транспорте, потому что здесь это удобно, легко, комфортно, ты, не знаю, сортируешь мусор и как бы все делаешь как европейцы, не задумываясь об этом, не потому что так надо, просто потому что так делают все вокруг, и тебе будет просто странно не делать так. Расскажи про свой досвид користування додатком Спока. Приложение Споко это вообще какая-то находка. Просто два клика, ты можешь перевести деньги с любой польской карточки на любую украинскую карточку просто по мгновению. Они придут без комиссии, они придут быстро. Есть разные там опции, или сразу же, или на следующий день, в зависимости от того, хочешь ты заплатить за это какую-то очень минимальную комиссию или нет. Также можно перекидывать деньги родителям, если нужно заплатить за какой-то счет. Часто в Украине есть какие-то шоурумы, где нужно тоже перевести деньги, что-то оплатить, какие-то услуги. Это все очень легко, просто молниеносно приходят деньги, никакой головной боли, никакую наличку пересылать физически не нужно. Сподобалось видео? Ставь лайк, подписывайся на канал, чтобы не пропустить новые выпуски.